мы уже работаем, мы не снижаем эти показатели, то есть как бы мы на сегодняшний день увеличили в соответствии с нормами выхода на службу тех же самых патрульно-постовых нарядов, у нас на сегодняшний день, значит, люди вернулись с командировок, то есть непосредственно приехали из Сочи, приехали с других, значит, городов России, где они были в командировках, сейчас, в принципе, уже тот же самый батальон патрульно-постовой службы, непосредственно он... В полном составе сейчас у нас, за исключением тех, которые, например, в отпусках. И сейчас мы уже доставляем намного больше постов, то есть непосредственно сотрудников. Дальше, подруга так, подруга всем, сейчас, если вы заметили, большое, если вы заметили больше, больше, самое большое количество преступлений совершается, где у нас, например, те же самые двора, да? сейчас, если вы обратили внимание, например, я заставляю в первую очередь тех же самых сотрудников патрульно постовой службы, чтобы они именно концентрировали свою деятельность, например, есть пост, не, вот есть зона действия поста, куда входит, например, улица, например, Кухмалева, улица там Косточева и так далее, и так далее. То есть это отработка в чистой степени, то есть тех же самых дворов, дворов в территории. Если вы обратили внимание сейчас, например, я в полном объеме использую сотрудников, например, я использую сотрудников пятой роты, которые задействуется у меня чисто на, по, охране общественного порядка, по охране общественного порядка непосредственно на, по проведению массовых мероприятий, если вы обратили внимание. Да, я их точно так же сейчас задействую в вечернее значит, и ночное время непосредственно по отработке, то есть по очистке вот этих дворовых территорий.